Это очень важная победа сегодня. Поэтому спасибо нашим фанатам за поддержку большое. Сегодня действительно был 12 игрок в на нашей стороне. И я думаю, это один из показателей того, что мы сегодня победили. Традиционно много критики было после первого матча. Зараз ответили. Сейчас ответили, что скажете? Ну, наверное, критика нужна в какой-то мере, чтобы футболисты не расслаблялись и на такие игры собирались, наверное, думали, не, не выходили расслабленно, а наоборот, более собранными были. Ну и, наверное, та критика, которая была в первой игре, она была в, в какой-то мере обоснована, наверное, по определенным моментам. Поэтому сегодня ребята вышли и постарались доказать всем, кто их критиковал, что они достойны выхода в следующий раунд. Очень жесткая игра была с сегодня, но э, мы тоже жестко играли, и каждый дал себе все, что мог на полу сегодня. И, и самое важное, что мы выиграли сегодня и идем дальше. Заходил президент, мы видели, все в принципе довольны, что он говорил, как вообще настроение команды. Ну, поздравляю с победой, с переходом в дальше. В одной восьмой, сейчас восьмая, в одной восьмой Лиге Европы, но завтра жеребелка, и посмотрим, с кем будем играть. Если все пишут, что это ваша игра после Наполи, Дай Бог, чтобы не последняя наикращая. Приятно, конечно, спасибо, но надо более стабильно, наверное, выступать и не одну игру давать, а на протяжении определенного периода показывать хороший футбол. Соль, перший гол. Поздравили, молодец. Он как бы очень хотел забить, старался, хорошо отработал сборы предсезонные. Парень молодец, хорошо, я думаю, уже практически адаптировался в коллективе, поэтому молодец, забил сегодня. Он очень, я знаю, он очень сильно хотел забить, потому что для него это было очень важно, как отправная точка. Поэтому поздравляем его всей командой. Молодец, пускай продолжает в том же духе.